Я Сергеева Марина Дмитриевна. Мне 88 лет. В эту больницу я попала с диагнозом э, опухоль на прямой кишке. Мой лечащий врач в этой больнице был Дмитрий Витальевич Сиволап. Он, очень, он обследовал меня. Для того, чтобы сделать операцию, он сказал, что нужно предварительно подготовить меня к операции. В этот период было очень много разных мнений, и я была как-то настроена против того, какой процесс он предложил мне. Но он настолько профессиональный врач, настолько умело подходит больным, что он убедил меня, что это именно так, как он желает, и как он намерен сделать, он так и сделал мою операцию, у меня операцию. Поэтому я очень счастлива, что попала к этому врачу, заботливому, молодому, внимательному врачу, который приходил очень много времени, уделял мне. Он был вечером, задерживался, он выходные дни приходил, помогал. И, помогал, и ни одна перевязка не прошла без его участия. Никогда нет а сестра сама не делала операции, Всегда он присутствовал, давал наставления. Он учил меня, как сестру и меня, как мне нужно вставать с кровати. Было очень тяжело. Мне ну, учил меня, как стоять возле кровати, чтобы я могла стоять. Моя жизнь продолжается Благодаря этому врачу, хотя меня привезли на коляске и было много всяких неприятностей, но я сейчас вышла с больницы своими ногами. И я очень благодарна ему за внимание, за его профессионализм, за его умение доказывать, что операция нужна и так, как он предлагал, а не так, как хотела я. Дмитрий Витальевич, я очень благодарна вам, что вы спасли мне жизнь и доставили радость жить и наслаждаться жизнью.